Проекту «Урок мужества» уже пятый год. Организатор мероприятий, депутат городского совета Андрей Ушаков вместе с приглашенными гостями рассказывает ребятам истории о выдающихся оренбуржцах. Такие уроки помогают молодежи выбирать правильные приоритеты и жизненные ориентиры. Ребятам подарили книги о героях оренбургской земли, а также рассказали подлинные истории подвигов некоторых из них. Я думаю, что вот на таких примерах мы будем воспитывать наше поколение, для того чтобы люди четко понимали, что такое гражданский долг вот, и активная гражданская позиция. Сегодня гостем урока стал офицер специального отряда быстрого реагирования. Школьникам показали фильм о трудовых буднях силовиков и рассказали о создании подразделения, боевых заслугах и героях отряда. Во время урока ребятам продемонстрировали оружие и снаряжение собра. К примеру, вот этот бронежилет весит 15 килограмм, а также поведали о технических характеристиках табельного оружия узнали новое об отряде СОБР. Подержали в руках их как, одежду. Это очень тяжело, и навряд ли бы я смогла такое носить. Я считаю, что такие уроки необходимо проводить ну, почаще, чтобы повышать патриотизм. Школьников в свою очередь интересовали условия, которые предъявляются к желающим служить в подразделении. Спрашивали и о том, как часто бойцы выезжают на задание. В общем, ответы были получены на все интересующие ребят вопросы, а некоторые из них, возможно, всерьез задумались о дальнейшей службе в рядах Оренбургского собра. Иван Бер, Вадим Доминов, наше время.